Все, хватит, давай. Сейчас начнется. Ты правильно будешь-то? Пока режьте, режьте. Ну да, но большие куски оставить. Вот, вот. Кашка. Это сейчас все прольется. Все, сливай. Давай тоже по чуть-чуть. Да. Мимо только чуть-чуть так наклоняй. Вот. Все. Все. Сейчас попадает. И что теперь? Ну, подожди. Давай. Ну че? А не вторую. Мама. Ну, переливай. Че, шоколад? Шоколад клади. Че? Мама вместе с этой Зачем? Тарелка. Дай вкуснятина. Чё? Заливаешься тут. Зачем заливаешь? Спай. Еще хлебные крошки? Точнее, уже не хлебные. Давай, насыпай. Понесли. Рыбом пахнет. Запахло жареным. Что теперь? Ничего? Что, начинаем? Давай. Крем получается. Потихоньку наливай. Потихоньку, да? Я сливаю корни. Теперь эта вода всегда должна вода течь. Просто на кухне ты пойми, что ты находишься на кухне, и всегда должна течь вода. Час 45. Я что-то не буду, я ничего только не видеть. И вода еще все время течет. Знаешь, в чем твоя проблема, парень? Что ты на кухне постоянно течет вода. А сливки тебе мне не нужны. А если я молока себе мало добавила? Невозможно. В кашу слила большую часть. Невозможно дала. смотреть Мало мне осталось. твой И говноглот. молоко убежало еще. Я взбиваю корни. Я не знаю, что. Поешь хоть что-нибудь? Пудинга. А для кого я готовлю-то тогда? Я не знаю, я тоже не ела его. Для кого? Ну, для себя. Я вчера дольку одну съела и что-то там не очень. Потому что я больше карамельный точно есть не буду.